19.06.2017 года в Селидовское отделение полиции поступило заявление в 21 час-20 минут о том, что в городе Горняк пропала малолетняя Васютина Алина 2010 года рождения. По указанию начальника главного управления полиции в Донецкой области был поднят по тревоге весь Покровский куст. Сейчас проводятся следственно-оперативные и поисковые мероприятия, направленные на установление места нахождения. Васюті на Яліна. Півдруга вона пішла по мороженку, просилася, Я її відпустила. Вона сказала, я трохи качаліще погуляю. Я сказала, ну погуляй, і до мойка Немає Нема її, нема, немає, нема. Я потім старшої дочки кажу, поїдька, подивися, де вона. Сказала, немає її там. Потім сину, коли поїдь подивися. Він теж нема. Ну, давайте такого шукати. І... Шукали її до 4,5 години, не знайшли, я мівці визволати. А коли ви відділи, що вона пропала? Ну, около трьох часу. Я подошла до магазина, ее уже не было. а она пошла в магазин? Да. зачем? За мороженое, за жвачкой. Она пришла, скупилась, у нее было 6 гривен, она купила мороженое, на сдачу я дала. А в котором часу? Девочки, я не могу сказать, потому что это было в обед, где-то час и два. Когда последний раз видели? Когда последний раз видели? Да где-то три дня назад. Да, дня. Вчера не видели? Сегодня. Нет, я был на Цикурино. В Последний раз ее видели вот на этом перекрестке. Пошла в ту сторону. Это во сколько? Зовут Алина, да. Отключается она... на Лёлю. Если вы вдруг увидите, сразу вот Проводится комплекс оперативно-розыскных поисковых мероприятий. Опрашивается каждый житель, проверяются все улицы, прилегающие к месту происшествия. А также работают кинологи и задействован дрон. Всем, кому-либо известно о местонахождении ребенка, просьба сообщить по телефону. Ноль пятьдесят девяносто три, ноль восемь, двести девяносто шесть.